RimWorld — это игра с постоянной генерацией случайных событий. Наши главные цели в ней всегда одни — развивать поселение, защищать его и заботиться о своих жителях. Но из-за разных сценариев и случайных событий этот процесс становится полностью непредсказуемым. Сначала ты спокойно развиваешься, а потом из ниоткуда на поселение нападают бешеные животные, пираты, инопланетяне, или люди начинают сходить с ума. Поселение накрывает чума и плохое настроение. Ты чудом с этим справляешься, снова спокойно развиваешься и ждешь, чем же теперь не угодишь местным богам. В этом и есть RimWorld с кучей случайных событий, и в этом ролике я расскажу о его основах, дабы вы знали, с чего начать и как в это вообще играть. Ну поехали. Зайдя в игру, первым делом выбираем режим обучения. Даже после этого ролика выбираем обучение. Просто у RimWorld много функций, и к его управлению первое время придется привыкать. Однако сразу выживать вас никто не отправит, до этого нужно все настроить. А настроек будет много. Выбор стартовой истории определяет набор, с которым вы начнете игру. Например, сколько у вас будет поселенцев, какое оружие, ресурсы, медикаменты и все в этом духе. Мы, как новички, выбираем классическую историю о крушении. Дальше идет выбор бога для нашего мира. Как я понимаю, они задают общую манеру и частоту случайных событий. Кассандра — классический сценарист, сложность ее событий растет постепенно вместе с развитием поселения. Фиби — усложненный сценарист, ее события будут на уровень выше вашего развития, но всегда с паузами спокойствия после них, дабы вы могли дальше развивать поселение. Ну и Рэнди, сценарист, которому плевать на правила. Он может дать события под уровень вашего поселения и насылать их периодически. А может словить бзик, закидать вас несколькими событиями без передышки и среди них еще добавить то, что будет смертельным, с чем вам вряд ли получится справиться. Его испытания — это чисто дело случая, они могут быть несправедливыми, но в этом и его фишка. После выбора сценариста в этом же меню выбираем общую сложность мира, по типу насколько опасные события допускать, что по климату, настроению, погоде и всему остальному в этом же духе. У нас на выбор целый список от простых режимов до хардкорных. А в самом низу еще режим песочницы, если захотите все настроить вручную. Хотя, что бы вы ни выбрали, а сценариста как и сложность можно будет поменять прямо во время игры. Еще в этом меню нужно выбрать тип сохранения. Автоматическое сохранение сохраняет каждый ваш день, и в случае, если мы вдруг допустим ошибку, то сможем откатить свое выживание на день назад. Ручное сохранение работает только при выходе из игры. И я, честно, не понимаю, зачем оно нужно. Я как представлю 5 часов игры и резкое отключение света, так и больно на душе становится. Но даже при обычной игре я не знаю, зачем нужна эта функция, когда есть автосохранение. В общем, не советую. Дальше мы настраиваем генерацию мира, его размер, базовый климат и фракции, а после выбираем точку появления среди разных биомов и фракций. Новичкам рекомендуется выбирать обычный лес, ведь он самый плодородный и комфортный, в то время как с другими биомами могут возникнуть проблемы, особенно если это ледник или пустыня, у которых нет растительности и экстремальная температура. Также не стоит выбирать место рядом с фракциями, иначе они по мере развития поселения начнут беситься, почему вы живете лучше них. Ну и наконец-то последнее меню вечной настройки, и оно же, на мой взгляд, самое геморройное. Справа у нас набор готовых жителей, а слева кнопочка их замены на другие случайные варианты. Но чтобы не начать игру с кем попало, своих стартовых героев придется выбирать, изучая весь этот буквенный геморрой. Информации тут дается слишком много для ознакомления. Как зовут персонажа, какого пола, возраста, типа поселения, что на личном, какие есть бафы и дебафы. Разбирать все это я не буду. Уж простите, но я не хочу нагружать ни вам голову, ни себе. Так что просто наводите мышку на то, что хотите узнать, игра сама подскажет, что и как. А в первую очередь смотрим на навыки и недостатки жителя. Навыки покажут, какой уровень у персонажа в каждом деле, и чем он выше, тем лучше он будет выполнять эту работу. Огоньки рядом с навыками показывают интересы жителя к своему делу, влияющему на ускоренный рост уровня. Я обычно стараюсь выбирать команду, чтобы их общий список навыков затрагивал почти все сферы на хорошем уровне. Это значительно ускоряет работу уже со старта. Второй важный момент для меня — недостатки. Те занятия, которыми жители никогда не будут заниматься. В идеале у НИПов, конечно, не должно быть недостатков,
Но, как говорится, никто не идеален, и часто при выборе жителей придется чем-то жертвовать, чтобы получить что-то другое. Например, мне часто попадаются хорошие врачи, но они против сражений. С одной стороны, жалко терять одного бойца на старте, но с другой стороны, хороший врач не раз спасет других бойцов из тяжелых ситуаций. Подобных компенсаций тут много, думать придется часто. Но поначалу большую часть инфы вы не будете понимать, поэтому сильно не стоит с этим заморачиваться. Возьмите более-менее нормальных по навыкам и начинайте игру. Всего у нас будет 3 важные цели для выживания. Первое — развивать свое поселение, дабы оно было комфортным, обеспеченным и безопасным для ваших жителей. Для этого нам нужно полностью разобраться с проектами, через которые мы будем задавать работу нашим колонистам. Первая категория — это приказы для добычи ресурсов. Через нее мы сможем назначить работу жителям, допустим, на разбор построек, рубку деревьев, добычу пород, собирательство растений, охоту на животных и так далее. Нужно просто выбрать вид задачи и мышкой выделить подходящие объекты. А дальше жители сами решат, когда пойдут это выполнять. Поначалу обычно с этим нет никаких проблем, но в будущем на базе появится много разной работы, и какие-то задачи НИПы долгое время не будут выполнять. Чтобы контролировать их деятельность, понадобится зайти в раздел «По работе». Тут мы сможем для каждого жителя отобрать работу, которую он может и не может выполнять, а также поставить по ней приоритеты. Самые необходимые дела ставим в первое место, остальные на второе, третье и четвертое. Но еще важно учитывать навыки НИПа. Если он, допустим, хороший кулинар, значит и это дело для него должно стоять в приоритетах. Тогда работу на вашей базе будут выполнять профи, и она пойдет чутка быстрее. Вторая категория по созданию различных зон. Самая популярная – это склад, область, куда ваши жители будут переносить собранные ресурсы со всей карты. То, что будет храниться на складе, будет отображаться в углу экрана и использоваться в крафтах. Но вот только некоторые предметы помечены крестиком и заблокированы для переноски. Чтобы разрешить переноску, можно нажать клавишу LKM или F. Можно 2 раза нажать на эти клавиши, тогда откроются все предметы этого типа в зоне экрана. Ну или еще можно через приказы выделить все предметы и разрешить их переноску. Сама эта механика нужна для фильтрации, дабы жители не таскали на склад все подряд с другого конца карты. Но при этом на сам склад тоже можно ставить фильтры по собираемым материалам. Зона свалки — тот же склад, но для плохих вещей, которые захламляют ваш склад или портят настроение жителям, как, например, трупы. Домашняя зона добавляется автоматически, чтобы пометить территорию, которую НИПы должны тушить и периодически убирать. Зона крыши тоже добавляется автоматически, но не всегда. А это важно, как минимум, чтобы вещи со сроком годности не просчитывались игрой, будто хранятся на улице. Это ускоряет их гниение. Зона посадки создает огород. Нажимаем на него и выбираем любую культуру для выращивания. Категория построек — это конструктор для создания локаций. Тут мы сможем поставить стены, заборы, двери, ворота, мосты и прочие штуки. Но вот пол для базы ищите в категории покрытий. Мебель по большей части добавляет жителям комфорта, чтобы они могли есть за столом, спать на кровати, работать за верстаками сидя на стуле, чтобы в доме был свет, цветочки и так далее. В категории производства находятся крафт-станции для создания предметов. К примеру, разделочный столик, чтобы разделать тушку животного со склада на мясо, а потом кухня, чтобы из этого сырого мяса приготовить блюдо. Ну и пошло-поехало. Портной столик для одежды, каменный для каменных блоков, плавильня, кузница и так далее. Работают они одинаково, нажал на верстак и добавил задачу. Однако со столом исследователя схема другая. Сначала нужно зайти в раздел технологий и выбрать крафт или постройку. А потом самые умные инженеры в вашем поселении на этом столике будут разрабатывать этот крафт. Категория энергетики на удивление наполнена электрикой. Но пока тут больше кабелей и генераторов. Все они вырабатывают энергию, но разными методами. Одни от горения углей, другие от ветра, течения воды, солнечного света и так далее. Энергия будет передаваться автоматически к стоящим рядом электроприборам, но если они далеко, понадобится протягивать проводку по стенам. Температура включает в себя постройки для комфортной температуры в помещении, вентиляция для циркуляции свежего воздуха по комнатам,
кондиционеры и обогреватель для охлаждения или обогрева. Но если установить кондиционер на склад, из него получится отличный холодильник, дабы продукты не сгнивали. Постройки для защиты помогут создать неприступную крепость от захватчиков. Развлечения, та же мебель, чтобы они помогли поднимать свое настроение. И последняя категория – разные со всякой кашей внутри. Я вообще удивился, что для создания фермы нужно ставить метку. Как по мне, проще было бы создать зону для животноводства вручную через категорию областей. Но имеем, что имеем. Вторая задача вашего выживания – забота о своих поселенцах. Увы, в нашем подчинении находятся люди, а не роботы, а у них есть потребности. Потребность в сне, в еде, в улице, красоте, комфорте, разнообразии, развлечениях и отдыхе. А сверху еще настроение как индикатор всего в совокупности. Если оно сильно опустится, ваш житель начнет беситься и творить всякую грязь. Он может начать портить настроение другим, начать что-то ломать и даже на кого-то напасть. Дабы подобного не допустить, все потребности нужно закрывать, а душевные состояния поддерживать в хорошем здравии. Это тоже большая тема, но если кратко, у всех жителей должны быть свои комнаты, кровати для сна, еда от голода, мебель для комфорта, декоративные предметы для красоты, постройки для развлечения, отдых от работы и периодическое разнообразие. Но в любом случае, как бы мы ни старались, а все параметры не постоянны. Жители могут начать ворчать по всякой ерунде от того, что намокли, были в темноте, увидели труп, носят его одежду, привыкли к графику дня и так далее. Поверьте, они найдут чем быть недовольными, и когда причин станет достаточно, начнут дебош. Игра сразу уведомит вас о приближении нервного срыва у кого-то из НИПов. В такие моменты я обычно захожу в график дня и отправляю развлекаться и отдыхать этого жителя, дабы снизить уровень его стресса. Еще для этого вроде как есть различная химия. Я с этим пока не разобрался, но думаю смысл такой же, как и в реальной жизни. Однако, кроме потребностей и душевного состояния, следить понадобится еще за физическим. Если не получил травмы или заболел, ему стоит назначить тип медикаментов в зависимости от тяжести и направить врача. Третья финальная задача – защищать свое поселение. Для боя жителей обязательно нужно перевести в боевой режим и вручную ими управлять. На ПКМ они передвигаются, занимают позиции и взаимодействуют с объектами, а на ЛКМ атакуют противника, если он вошел в зону боя. Однако от прямого ведения боя почти всегда есть последствия для бойцов, даже если они используют огнестрел, ведь меткость – это, мягко говоря, не их черта. Вам понадобится строить защитные сооружения по типу блокад, ловушек и турелей. И в принципе на этом все, но я бы хотел еще добавить пару слов о боевом режиме. Через него удобно лечить пострадавших и захвачивать раненых противников. При захвате НИП перенесет заключенного в тюрьму, где врач его будет лечить, а надзиратели кормить и вербовать вашу колонию. Но только в том случае, если такая возможность будет включена. Вот теперь точно все. Это был большой видосик, но думаю, он вам поможет с хорошим стартом. Поначалу игра, конечно, будет непривычной, может даже казаться скучной, но с каждым часом входишь во вкус, а с повышением сложности выживание еще станет динамичней. Всем пока!